Всем привет, друзья! С вами всегда Емельсов Крутой. И сегодня я устроился в магазин. Я приезжаю с города в другую точку города, потому что магазин довольно далеко от, находится от моего дома. Поэтому я очень далеко приехал. Здесь вот это вот моя машина. Я приехал, и меня оставили работать на ночную смену э, до... зараз... 4 часа вечера, а... Заканчиваю я в э, 3 часа ночи. Поэтому вот так вот. Не надо зараз пойти уже до магазина, и там я вам все расскажу подробнее. Так, ну, в принципе, зараз я уже вот подхожу до магазина, и вот я вот дверь. Надеюсь, за эту ночь ничего страшного не случится. Зараз уже почти, э, ночь ну, наступает. Ну, зараз вечер, темять вечера, поэтому я почти Так, ребята, вот уже это дверь. И все, тут всякие продукты. И вот э, сама касса. Так, друзья, вот уже сама касса. Ну и что мне тут просто требует развернуть и закрыть двери в кассу, чтобы хло. Никто... Ну, ну просто вот так вот выбег, типа, в кассу, что-то там не вырубить. Ну, короче, вы поняли. Все, ребята, я закрылся. Уже... Э, на 6 часов вечера, а уже 8 часов вечера. То есть, представьте, у меня заняло два часа. Для вас, конечно, прошло пару секунд, пару минут, но для меня рассмотреть весь этот магазин заняло два часа. Поэтому вот так вот. Скоро уже будет ночь, поэтому надо приготовиться. Дураки будут монстры? Да ладно, про я боже. Какие монстры в супермаркете? О, наконец-то покупатель. Здравствуйте, что вам? Я же не О, вот этот напиток там опа. сейчас возьму. Вот у меня будет за этот напиток. Зараз посмотрю здесь. С вас будет 31. Ну, и, ну денег. А, ну вот, держите. Сам, да, подачи Желаю вам хорошего вечера. Угу, пока, пока. А Да что там такое? Так, ты проверь, ты походу его крик, требо открыть кассу. Так, что ты там орешь? Мне, бля, надо всех их клиенти в капкан. Ребят, отмотайте видео, там черный был капкана. Кровь. Блин, черт, не страшно. А куда я им не, не мог так швидко далеко уйти. Я бачу, ребята, зараз покажу на камере, до вот сюда. До этого мог так швидко пойти туда. Странно. Блин, стрёмно уже. Ребята, посмотрите, уже фонарики включились. Уже везде фонарики включились. И посмотрите, как темно только. Мне уже реально блин, что-то Ладно, сколько закрывается в магазин? В один час, не, в два часа ночи, перепутали, извиняюсь. В два часа ночи. Зараз один час ночи, двенадцать э, минут. Поэтому с чем можно там плавить пачелаты, что-то там Ну, короче, вы поняли. А -а -а -а. Ладно. Так, закрою кассу, буду ждать, пока новые и покупки пройдут. Ребята... Почему начала мигать одна лампа? Мне как-то стрёмно. И что, ребята? Почему лампа выключилась от а Почему она мигает? Странно. Почему она мигает лампа? Блин, что-то страшно. Уже как-то. Ну ладно, выключилась, то выключилась. Здесь, ребята, еще есть запасная лампа. Вот тут зараз покажу. Тут есть небольшой такой, э, такая коробочка, она на замку. вот у меня есть ключик, ее даже не видно на камеру. То я сейчас открою, опа, и тут есть вик... ну, лампа еще одна, Повешу сюда, и будет у меня тут все осветлено спустя 2 минуты. О, ребята, вот так, видите, как я потрудился. Ребята, что-то уже долго покупки у меня нет, у меня что-то скучно уже реально. Хм, что бы поделать. Ладно. Как, как, это случилось? Две лампы тупо выключились. Ладно, может просто батарейка перерывалась, треба заменять ее. Так, э, треба зараз подпрыгнуть и вот так вот. Хопа, заменять быстренько батарейку и лампа включится все. Все, ребята, я включил. А, помогите! Что это призраки, блин? Кто это, это мистические уже, ребят? Я не знаю, как говорить, но я просто в разладке. Сейчас я поверну камеру туда, на куда я смотрю. Вот, ребята, вы тоже это видите? Не, nee, ребята, уже реально не прикольно. Там два трупа. Хотя не, походу мне кажется, потому что просто люди решили там на зерке посмотреть. Ну, какие трупы боже. Чего я себя нагоняю? Мы просто мы просто решили пронатануть люди момент. Не, ну а что, зачем? Да, это реально трупы. Ладно. Зроблю выгляд, что я тебя не бачу и пойду обратно. Ну, вот, ребята, я уже стою здесь минут 20 с последнего момента записи. Ничего не происходит, никто не ходит. Хотел сказать я, почему лампочка мигает. Странно, ну ладно. И почему вторая мигает, я не понимаю. Блин, чё? Если это выключится, то я уже буду реально в панике, потому что как может лампочка выключаться именно когда я здесь? Так, добрый день. А почему вы какие-то черные? <реслышленные> а, что? А почему я не могу? Почему я не могу двигаться? Это какой-то монстр! Помогите! Нет, это монстр! Блин, а черт, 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 что делать? На! <реслышленные> ну все, получай! Все, Тебя достал. Получай. Ребята, что это было? Куда флешбэк, а вы прям в шоте. Куда пропала одна лампочка? Куда? Вот тут было средняя, вот тут мотает этот побачит. Лена, а есть такая какая-то Ребята, посмотрите, как сильно стемнее уже. Внутри прошло. Уже ничего не видно. Здесь одна лампочка только не преследует. Я пытался поделить одну Добрый день. почему вы какие-то червоны? Вроде бы такие расы не мая в нашем мелон городе. почему вы Это монстр какой-то. Так, ну все, задолбали на. Да все, вы задолбали. Сейчас я вас просто прикончу. Получай я что только что убил человека я если я его убил то это, это даже не был ладно я просто зараз пока на помещении и скажу что я вообще здесь не присутствовал мне надо уезжать из этого проклятого леса о ребята вторая лампочка так нужно уезжать с этого города блин черт дальше лампочек нету ладно Здесь, есть, короче, какой-то огромный грузовик, но смысл в, в нем ехать я тупо не бачу, потому что он закрытый, как бы, да, вы понимаете, мою зараз. Так, э, нужно бы... О, о вот мой ключи, ключи, ключи срочно. Я впав, черт, я впав. А, ребята, что? Почему все стало красным? Когда красный обычно, то я встречаю какого-то монстра. Нужно сейчас заводу ты мою машину. Ребята, завелась уже сторох и посветлела. Но черный свет пропал. Блин, здесь трупы какие-то уже занывшие. Нужно валить с этого еще, я не знаю, магазина. Какой-то проклятый. Сколько монстров, блин, каких-то непонятных вещей. Все, я валю. Черт, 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 черт. Ребят, чё? Куда попала моя машина? Ладно, здесь какая-то баррикада. Я пролезу, наверное. Ай, черт, я ногу поцарапил, черт, чрт, черт. Ну все. Ха -ха -ха. Сейчас я тебя уберу. Сейчас, наконец-то. Нет-нет-нет! Почему именно сейчас получай? Нет! Ой, добренькая утречка. Это был все сон? Серьезно. Зна. Это был сон? Подожди-ка, если это был сон, то почему здесь дополнительные лампы? И почему труп монстра? Это был не сон. Ну вот так, друзья, вы посмотрели мини-фильм Мил Плейграунд про страшный магазин. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами всегда я, Билл, мир крутой. Это второй ролик на сегодня, последний. Увидимся завтра. Всем пока.